Все, кто был рожден примерно до 1975 года, обычно вступали в пионерскую организацию в школе и участвовали в различных пионерских мероприятиях. Особенно мне запомнились костры в пионерских походах и в конце смен в пионерлагерях. У таких костров мы радостные и взволнованные все вместе пели гимн пионерии. Давайте вспомним историю этого гимна и первого пионерского костра. Создал стихи этой песни уроженец села Семеновское, что на знаменитом Бородинском поле в Можайском районе, Александр Жаров. Весной 1922 года комсомольцы того времени, к числу которых принадлежал и он, задумали новое дело. Решили позаботиться о своей смене, о новом поколении строителей коммунизма и создать организацию юных пионеров. В Центральном комитете комсомола на совещаниях обсуждались во многих подробностях задачи и цели будущей организации, ее порядки. Говорилось о пионерской работе в школе, о летнем отдыхе в лагерях, о пионерских линейках, о больших сборах, о походах, о пионерских кострах. На нескольких таких совещаниях присутствовала Надежда Константиновна Крупская. Она с большим интересом отнеслась к почину комсомольцев и высказала свои соображения, давала ценные советы. Все соглашались, что песня должна быть боевой, маршевой. Но кто напишет ее? Один из секретарей ЦК комсомола, подводя итоги обсуждения, заявил: «Песня нужна обязательно, а написать ее поручим Саше Жарову. Дадим ему 2-недельный срок. Так и запишем в протоколе». Александра Жарова, по его воспоминаниям, не очень обрадовало это почетное поручение. Он был тогда молодым и неопытным поэтом, песни ему писать не приходилось. У него был хороший товарищ, бывший комиссар 25-й Чапаевской дивизии Дмитрий Фурманов. После демобилизации из Красной армии он поступил в Московский государственный университет и учился там вместе с Жаровым на факультете общественных наук. Фурманов убедил Жарова в том, что ему под силу написать слова к песне. Они стали ходить по концертам, посещать музыкальные театры. Оперу «Фауст» слушали в Большом театре 2 раза, потому что в первый раз друзьям приглянулся в ней один кусочек, один музыкальный ход в знаменитом «Марше солдат». И вот песня родилась. Комсомольцы ее пели на тот мотив, который у них получился в результате упрощения и даже некоторого искажения мотива, взятого из «Фауста». Песню, в конце концов, заслушали на заседании секретариата ЦК комсомола и приняли решение привести в порядок музыку, уточнить мелодию песни. Этим уточнением занялся не какой-нибудь опытный музыкант, а их товарищ по комсомолу, ученик музыкального техникума Сергей Дешкин. Он и стал автором музыки песни «Взвейтесь кострами». Первый детский костер, на котором была спета эта песня, состоялся в Москве на территории парка Сокольники в мае 1922 года. В принципе, в парке много полян различных, где можно было бы собирать пионеров в первые годы советской власти, но выбрали не эту, а другую поляну, Подкостровую площадь. Здесь, недалеко на Митьевском проезде, были жилые дома, рядом пруд, недалеко детский городок в парке. На костер собрались не только пионеры, но и многие родители, в большинстве рабочие железнодорожники. Были партийные руководители, журналисты. Были тут и активисты-комсомольцы, представители всех районов столицы. Песня исполнялась вначале специально организованным детским хором, расположившимся на помосте недалеко от костра. А в завершение сбора пели ее уже все под духовой оркестр. Так родился гимн советской пионерии.
вошедший в золотой фонд отечественной музыкальной культуры. А потом к пионерской теме Александр Жаров обращался еще неоднократно. Так, в 1956 году в соавторстве с известным композитором Листовым он написал песню «Пионерия шагает». Во время войны Александр Жаров был корреспондентом журнала «Краснофлотец». После войны он жил и работал в Москве. Первый пионерский костер зажегся в парке Сокольники 7 мая 1922 года. Но многие еще помнят со школы, что день рождения пионерской организации 19 мая 1922 года. Как же получилось, что костер зажегся на 2 недели раньше? Рассмотрим кратко историю создания пионерской организации. Еще осенью 1918 года была предпринята попытка создать детскую организацию юных коммунистов в Советской России, но уже через год юных коммунистов распустили. Во второй половине 1921 года была создана специальная комиссия по вопросам детского движения. В ее состав входили Надежда Крупская, Оскар Тарханов и Владимир Рогов. К работе по созданию коммунистической организации детей также были привлечены видные партийные работники и педагоги. Появились отряды пионеров имени Спартака. Именно они провели 7 мая 1922 года в Сокольниках первый пионерский костер. Имя Спартака пионерская организация носила до 1924 года, но после смерти Ленина Всесоюзной пионерской организации присвоили его имя. Считается, что у истоков создания пионерской организации стояла Надежда Крупская, но большую роль в этом деле сыграл советский педагог Иннокентий Жуков. Он был идеологом скаутизма, и во многом благодаря ему пионерская организация переняла много от британских бойскаутов. В частности, девиз «Будь готов». А вот ответ «Всегда готов» – это изобретение советских пионеров. Из истории пионерии известно, что первый сбор первого в стране пионерского отряда Краснопресненского района Москвы состоялся в феврале 1922 года. Затем подобные организации стали появляться при заводах и фабриках «Большевик», имени Петра Алексеева, имени Войкова и так далее. В апреле-мае 1922 года создаются отряды в Сокольническом, Хамовническом, Замоскворецком, Рогожско-Симоновском и Басманном районах Москвы. В апреле 1922 года Московский комитет комсомола разработал временный устав организации детских групп юных пионеров имени Спартака. В конце концов, 19 мая все эти самостийные организации решением сверху объединили в одну и объявили эту дату днем рождения пионерии. Таким образом, первый пионерский костер состоялся на 12 дней раньше. На празднике первого костра в Сокольниках 7 мая 1922 года присутствовали около 500 ребят, представляющих все районы Москвы, которых тогда было 6. Потом на этой поляне неоднократно разжигали пионерские костры. В 1930-х годах в парке был создан городок пионера и школьника. Здесь для детей работали спортивные площадки, аттракционы, библиотека, кинотеатр, столовая, спортивные секции. В 1956 году в парке, недалеко от Костровой поляны, в городке пионера и школьника построили Дом пионеров. В нем заработали клуб юных пожарных, кружок юных флористов, морской клуб «Черноморец», клуб «Ровесник» для старшеклассников и многие другие. Одновременно с Дворцом пионеров на месте современного орнитария для детей построили большой велотрек со светофором, будкой регулировщика.
Соседний пруд получил название «Золотой». Местные жители считали, что в пруду отражался золотым свечением пионерский костер, поэтому его так и назвали в советское время. Спустя 50 лет, в 1972 году, в день 7 мая, в память о первом пионерском костре в парке появилась Костровая площадь. Вот совсем рядом с первым лучевым просеком сейчас находится детский картинг, где была Костровая площадь. Вот здесь, на этом месте. А это тропинка к Золотому пруду. На площади открыли стелу. Тогда же торжественно приняли обращение к юным ленинцам 2022 года и его замуровали в пьедестал памятником. Кстати, костер в символическом виде присутствует и на пионерском значке, который получали дети при посвящении в пионеры, в виде 3 языков пламени, означающих единство 3 поколений – коммунистов, комсомольцев и пионеров. Несколько сведений о работе пионеров в Сокольниках. Летом 1941 года в Москве развернулась тимуровская работа. В числе первых в Москве начали действовать 17 тимуровских команд Сокольнического района. В июле 1946 года в парке Сокольники открылась первая детская автотрасса. В 1950-х годах пионеры Сокольников принимали активное участие во всесоюзных туристско-краеведческих экспедициях пионеров и школьников, изучали исторические места Москвы и Подмосковья, воссоздавали историю предприятий и учреждений. 15 июля 1973 года в подмосковных пионерских лагерях, городских дружинах зажглись костры пионерской отваги. Эта традиция родилась в год 50-летия Всесоюзной пионерской организации. В 1990-х годах Дом пионеров в парке стал приходить в запустение, здание обветшало. Потом его назвали Домом детского творчества. В 2004 году после долгой реконструкции его открыли. Сейчас здесь работают более 20 кружков, клубов, студий и групп раннего развития для детей от 1,5 до 17 лет. Здесь в конце Песочной аллеи находится Дом детского творчества. Вот. А здесь рядом проход как раз к Костровой площади и к Золотому пруду. Вот по этой тропинке. О первом пионерском костре написана отдельная книга. Упоминается он в напечатанных воспоминаниях первых пионеров. В музее парка Сокольники создан небольшой уголок, который посвящен первому пионерскому костру и пионерской организации. Здесь представлены фотографии событий в парке и предметы пионерской атрибутики.